На бой САП викрили злочинну організацію, очолювану колишнім головою фонду державного майна України, яка впродовж 2020-2021 років заволоділа понад півмільярда гривень. Голова ФДМУ разом зі спільниками поставив своїх людей директорами АТ Одеський припортовий завод та АТ Об'єднана гірнична хімічна компанія. Ті зі свого боку укладали незаконні договори і продавали потрібним компаніям продукцію за заниженими цінами. Різницю вартості клали собі до кошені. Для ЗО були важливі тільки свої люди, яких керівник та організатор злочинної організації розставляли на підприємства зі сфери ФДМУ, імітуючи конкурси, а насправді без них. Призначали на посади осіб із власного оточення за принципом лояльності до злочинної організації, а не за професійними рисами. Детальніше про кожен з епізодів далі. Одеський припортовий завод. Потужне хімічне підприємство України. На ньому виробляють добрива аміак та карбамід. Через значну кредиторську заборгованість підприємство змушене отримувати сировину за давальницькою схемою. Тобто приватні компанії постачають заводу газ і оплачують його роботу, а в обмін отримують готову продукцію. В кінці 2019 року голова ФДМУ домігся обрання лояльних членів наглядової ради ОПЗ, які згодом погодили призначення учасника злочинної організації директором заводу. Напомніть FIA. Пусть готовяться з директором приїхати на вторник на 9. Їх визовуть. Пусть захватять всі документи і фото, которые можуть понадобитися для назначення. У вас сьогодні будет аудитор Константин. Він вместо... будет офіційно у вас советником. будет руководить бэк-офисом. Наберет в приемную в течение часа. На всякий случай, напомню, Константину нужно будет сказать пароль. Снова ты перепутал. Это Константин должен будет сказать пароль. Люди важливые. Контракт на давальца на 6 месяцев продлить не получается. Сегодня выдавал. Еле отбились. Пока 4 месяца и готовим конкурс на НВ. В двух словах. Какие были нюансы и аргументы от Б? можем ли мы еще повлиять на ту сторону, как мы вчера и обсуждали. Аргументы простые. Почему до сих пор не запустили конкурс? Почему сели на поточные схемы? Почему начало конкурса аж в январе? Какие 6 месяцев продления контракта? Достаточно аргументов? Давайте нас сейчас не подставлять. Я вам говорю, что можно, а что нельзя. Проте насправді голова фонду мав затягнути проведення конкурсу на нового постачальника Давальницької сировини і забезпечити продовження договорів з підконтрольною учасником злочинної організації компанією. Та ж мала платити за переробку за старими неринковими цінами. Договарюємося, що даєте резюме, і я директору даю, і директор назначає замом. І потім уходить, оставляє ВО, а потім сценарій міняється. Договариваемся, что тянем с контрактом и потом по безвыходности продлеваем на 4 месяца. И в последнюю минуту вдруг нужно уже на 6. От АГТ. По ОПЗ. Завтра в Киев на встречу в фонде приезжает практически полный состав правления для общения на тему предстоящего конкурса. Нам так до сих пор никто не дал проект анкеты и проект давальческого договора, чтобы была возможность ознакомиться и прокомментировать. Но вопрос не только по этому поводу. В декабре, когда руководство компании согласовывало условия продления с представителями НАП-совета и, по их словам, с участием ДС, было согласовано условие, по которому завод будет покупать карбамид для дальнейшей реализации на внутреннем рынке по цене средней ФОБ Южной плюс 10 долларов. Там идет ссылка на какое-то профильное издание, в котором уточняется котировка для индикатива нам говорят, что завод не получал соответствующих указаний от фонда или НС, поэтому вопрос в подвешенном состоянии. Скоро заканчивается январь, уже по правильному половину объема должны были бы продать. Нужно решить этот вопрос, чтобы все работало четко в соответствии с договоренностями, и никто не тормозил на заводе, отчего потом компании могут предъявить, что это она не выполняет свои обязательства согласно контракту. Дім, я не нагнітаю. Могу бити не прав. Кстати, просто для твоєї лічного восприятия і відчуття ситуації. В початку тижня я попросив. А щоб Саша зустрічався з ІГН і проговорив, помог все, що нужно по конкурсу. Врешті-решт потрібну людину призначають виконувачем обов'язків директора ОПЗ. Проведення конкурсу на нового постачальника учасники злочину затягували. Увесь цей час діяв договір між АТОПЗ та ТОВ Агрогазтрейдінг на постачання Давальницької сировини, в результаті чого ат недоотримувало доходи, а ТОВ АГТ отримувало надприбутки, які розподіляли між собою члени злочинної організації. Голова фонду державного майна України забезпечив продовження строку дії цього договору. Учасники злочину розуміли, що продовження договору не може тривати вічно і потрібно оголошувати конкурс на нового постачальника інакше це б викликало питання з боку правоохоронців. 5 березня 2020 року відбувається відбір на визначення постачальника Давальницької сировини, у якому взяли участь 6 учасників. За результатами відбору найбільш вигідною ціновою пропозицією була пропозиція прат ВК «Укрнафтобуріння». Пропозиція ТОВ «Агрогазтрейдинг» була другою. Це не влаштовувало учасників злочинної організації, тому вони розробили план скасування конкурсу, про що вони домовились з переможцем конкурсу. Заходят два письма на НАПСовет, НС и ФДМУ Голова расписывает на НС и ФДМУ. Ответственный. УЕБ копия. Служебная на голову от УЕБ. Доручение к служебной записке на... для соответствующих действий. Объявление 6.03. Проведение заседания НС на 10.03. в 10.00. проведення засідання НС в указане время, на котром доно прийняти рішення б атміні приостановленого отбору зв'язку з сомным документацією. 6 березня 2020 року виконувач обов'язків директора ОПЗ надсилає лист на адресу наглядової ради АТ ОПЗ з проханням скасувати відбір постачальника газу. 6 березня 2020 року управління економічної безпеки ФДМУ на адресу голови ФДМУ надсилає лист з пропозиціями скликати засідання наглядової ради АТ ОПЗ і скасувати відбір постачальника газу. Все це було частиною плану злочинної організації. За письмо переговорив, пообіцяв мені в этом. Завтра скаже. Окей. А де? по письму, которое должно зайти во вторник на ОПЗ, есть понимание? Прошу завтра информационную кампанию, которая должна выстрелить во вторник. На согласование проекты пресс-релизов, которые должны выйти во вторник. Проекты заметок или статей, объясняющих какой фонд молодец. Перечень изданий, сайтов и так далее, где планируется синхронный массированный вброс. По ОПЗ все good. Подготовим релиз и материалы. Держи в курсе по тексту письма от дедушки. Привет, как дела по письму от деда? Привет, письмо готово, жду подтверждения от... Вариант ответа. Никому пока не показывай. Дим, тут просто Сережа, дай команду стоп. Дед выполнил условия. Дед звонит, говорит, вы что с ума сошли? Останавливайте. В результаті план скасування конкурсу був виконаний повністю. Підконтрольна голові ФДМУ Наглядова рада ухвалила потрібне рішення на підставі рекомендацій, підписаних особисто головою фонду держмайна. От де. Попредлення существуючого контракту з давальцем. Новий контракт правлінням на один місяць стрімна історія. Називається дроблення зділки. Там, 22 іюня, запланіровані загальні збори. Нужно продлевать контракт с загальными сборами на два месяца и немного улучшить условия для завода. Так не работает. Завтра крайний срок. Если завтра не будет договора, мы разорвем полностью финансовую модель. 150... СД согласовал. 54. Ок, понял. В той же час, паралельно з реалізацією корупційної схеми, до голови ФДМУ звернувся представник іншого потенційного постачальника для ОПЗ. З метою усунення конкурента голова ФДМУ вирішив стати викривачем. 22 червня 2020 року він звернувся з відповідною заявою до НАБУ. Після цього посадовець продовжив виконання власних злочинних планів. Ден Де про 200. Я понял, діли. Не забудь, завтра нужно буде посилку де організувати. Якщо завтра не успеем, то в понедільник. 23 червня 2020 року голова фонду держмайна України забезпечив укладення договору між АТОПЗ і ТОВ «Агрогазтрейдінг» про постачання та переробку давальницької сировини на невигідних для АТОПЗ умовах. Згодом Голова фонду держмайна змінює виконувача обов'язків директора ОПЗ через внутрішній конфлікт у злочинній організації. Новим керівником заводу став також член злочинної організації. 14 січня 2021 року. Новий виконувач обов'язків голови правління директор АТ ОПЗ уклав СТОВ Агрогастрейдінг додаткову угоду, якою замість 100% компенсації витрат ОПЗ на розподіл газу по розподільчих газопроводах передбачив лише 25% компенсації внаслідок чого ОПЗ понесло непередбачені договором витрати на суму понад 80 мільйонів гривень. За свої дії учасники злочину почали отримувати дивіденди. У листуванні обговорювали частку кожного. «Получил 200. Да. Нужно поговорить, как вообще лучше систематизировать всі финдела для общего понимания. Фікси і як ми переходимо дальше на формулу 50, 25 25, о чем договаривались». В общем, об этом всем нужно встретиться поговорить. Та у липні серпні 2020 року між учасниками злочинної організації виникли непорозуміння щодо порядку розподілу коштів або фіксовані суми, або відсоток від непромірної вигоди, яку отримували ТОВ. Це понад 80 мільйонів доларів США. Про це та інше у спілкуванні учасника та керівника злочинної організації. АГТ це віддільне підприємство, яке працювало ло. тебя и, и до фонда, и мы его выносили на рамки, там была твоя фикса, фикса э, Дмитрия. И я до последнего дня, пока этим занимался, я все обязательно выполнил. Обязательства передо мной это другие обязательства, которые не выполнены на сегодняшний день со стороны Компании. Вот я, я, за них и буду А перед тобой, перед Димой, я все обязательно выведу. Ну, Дима, давай все за Ты просто Нет. понимаешь. сначала... Сейчас... Сидеть его за стол, это сон. Не, не, мы это, за... мы это сделали. Но только... мы сначала... Дня. У, меня... он... У меня все осталось. Да, что он реально с увеличением доходов получал еще больше и больше. Там выведено почти 80-90 а миллионов долларов. Смотри, ну это истинная недоговоренность. Мне они даже то, что так то, что я не выводили им, что эти деньги. Дали. Ну, ты Просто... же прекрасно понимаешь, что они не выводили это себе. Но я тоже часто непосредственно руководил до Нового года, выдали всех денег. Я знаю несколько э, человек, которым они это давали. Я это порядочно им передал, когда они э, решили идти самостоятельно, и они этим сами занимались. Одного из этих людей они кинули в какой-то момент и перестали выдавать им. И он тоже сейчас вместе со мной догоняет историю? Так хорошо, деньги у них, это 80 миллионов? Да. Да вот. я, я не а, это ну, просто, ну... Просто, потому что у меня в есть свои претензии. Ты как это не имеешь никакого отношения, да. ты имеешь отношение ко всем предприятиям, которые мы генерили после того, как назначили Дим. 200 тысяч долларов платили то тебе 20 не, каждый не месяц. ОПЗ По ОПЗ выведено в чистую до копейки могу там посмотреть, потому что там через, через, у меня через мониторинг стопроцентная информация выведена ну, на, на конец мая. Это цифра миллиард шестьсот. Это не по это по это... По ну, конечно. Смотри, после того, как поменяли я поменял. Сверху, не вверху, мы считаем, что выезд. Я считаю, что я их поменял. Правление. А, я помню, что как-то ночью менялось. Дима подписывал, управление уходило, никаких указки сверху не было. Дальше на совет я менял, а помню, как ты меня слышал. Помнишь, как про нап Потому ну, что Дима ну, сказали ориентироваться на меня. Ему сказали ориентироваться. Ну, смотри, как это такое могло быть, если в час ночи я ему сказал, да, ну, собрал? Сказал, надо собрал, его. надо его. А в 8 утра бумажки. Вот можно его посадить. И Хорошо, посадить. Так вот, уже Рубикон был перейден после семицы, уже начали выводить 4-5 миллионов долларов в месяц. Какого хрена мы поделали, да, да, что? Вот, э, я точно не в свою тему не буду. Я знаю несколько человек, которые мы ну, это образно. Но ну, ну, это там другие деньги, то они одного из них на сегодняшний день кинули. Ну, то есть он им помогал, а они перестали ему платить. А все остальное там разбирайтесь. Я думаю, ну я главы, знаю, что ты что не хочешь что-то лазить? Я знаю, что ты взял, Тебе все равно? Просто... История просто закрытая. У меня нет понятия на возможности согласиться, потому что об этом договаривался. Вот. Я знаю. И, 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 потом, и, потом, договаривался дальше сам. Все, что я когда влез, это все. Я туда влез своими деньгами, и плюс еще не своим деньгами. И я сделать все, чтобы они начали нам платить деньги. А куда они выводят? Вот так между нами, если вам сейчас спрошу. Если можно поставить, я готов помочь. Но понятийно, я не могу это предъявлять. Мне понятийно нужно разобраться, чтобы они сняли предъяв на те деньги, которые они мне дали, потому что они мне не, не отдают за меня. дураком надо больше не понимать, ну, как у нас на другой стране, и куда все идет. И, то есть я точно не хочу этим заниматься. А Какой был смысл тогда лезть в эту схему уже Добавил, и огромные деньги? Так, работала, так шума, зачем нужно было ты менять? Ты на, потому что нам нужны деньги были. Я тебе расскажу, по 20-300 по тысяч долларов не хватало ни на пиар, ни на что. Ты помнишь или нет? нет. Потому что они бы, смотри, ты думаешь, мне каждый месяц было легко с них вытягивать эти деньги. Я хотел я не прав, мне, я поменять я прав, прав для, для того, почему? чтобы их контролировать. Чтобы их держать за яйца, чтобы они деньги платили. Ты такой, что все в руках, что Дима тогда подписывал да, свою, свою все. работу? Никто ему не звонил, спускался с администрации. Я до, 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 до хочу Диму посадить, чтобы он это сказал. Знаешь, почему я в это верю? Ты помнишь, когда в э, январе перед уходом, когда Дима попросил, говорит, можешь там говорить, что Да что же мне Володя дал вот, контакт его? Я тогда за Диму разговаривал, и я понимаю, что Дима... Тогда просто улетел, как фанера на Мы тогда за Диму удержали, а за это спасибо, знаешь какое? Что он в ноябре месяце мне сказал, иди, пока деньги не отдашь, которые вы вместе забрали, не приходи. Скажи, я заслужил это? Вот я был без эмоций все эти там годы, переворачиваться, но ну, мы... когда ты знаешь, что я отдавал деньги, я эти деньги отдал же вам даже. Я давал ему. Андрей, я, я, верил, я, я, что, что я потом... подтвержу все, что было. Все. Но я Не сделал верил, ты помнишь, я так... сделал паузу. День... Андрей, Валерий, у меня память как робота, да. ты помнишь? У нас был список предприятий, я тебя спрашиваю, что если... Я предложил, давай вот втроем, Дима, ты, я, 9,50%, нам нас стоило по и будем заниматься трейдингом, денег... Деньги... День нет, трейд... нет, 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 список предприятий были фиксы, я тебе говорил, Андрей, если проблемы, не надо никаких фиксов мы зарабатываем с бизнеса. Я говорю, хорошо, пускай будут фиксы, но если будет больше, что дальше? Ты говоришь, половину с генерацией а администрация, остальное нам. Я говорю, как наши мы его будем делить? Говорю, 25, 25. Окей, мы позвали друг другу руки. Какая компания? Какая администрация? Половину мы отдаем административное а дня Фиксы. Фиксы. Я говорю тебе, еще раз повторяю. Нет. Нет. Еще раз. Ты это знаешь. Я подпоксил каждый месяц. Андрей, у меня да. месяца а, спал по 4 часа в сутки и выполнял четко твои задачи. Да, я, я, я тоже сам. И я а, надеялся, что я, у тебя все Ты Вложил всего, как, как. бухан. Причем отдал же уже последние месяца, чтобы ты понял. Ну, это твой выбор. Да, это мой выбор. Я надеялся, что мы сможем их как минимум вернуть и что-то заработать. Я по, я, деньги, я, это... я по солдатски выполнял абсолютно все твои указания до мая месяца. Да. Четко да. все выполнял. Ж... Да. Да. Даже там, где Что у тебя... Мая, ж... Ну, да. до мая да, Ну, я имею в виду, когда была максимальная активность да, по назначениям. Это, например, апрель, февраль. А -а -а -а. Ну, короче, все делал. И для Димы тоже, да. ты, ты же не знаешь, какое у меня было давление в стороны Я все делал. Я все обязательно выполнил. Я заплатил ему зарплату. Все выплатил до последнего. А кому за назначение передавали 100 тысяч долларов возле Домосферы? Из 300. Какое назначение? За назначение из Я только Давай. Я только давал. Я никогда ни у кого не брал ничего. Я не лезу. Но для меня это все. Вопрос закрыт. Я не лезу. Ты да, ничего же это ответственность. А потом все получилось. С тем же едет в Киев, рассказывает на пресс-конференции о коррупции высших пожилых властей. Я думаю, ну как так? А тут, Каких вы? Я тогда еще что дальше тоже чего не знал. Оказывается, до этого приходил, требовал 5 миллионов, требовал от него какую-то херню. мне, мне звонил и финансового директора на, на ОПЗ. Ну, господи, что там происходит? Ну это же абсурд. Тот же еще я знаю, люди ходили, давали по 5 миллионов долларов на значительного руководства. Что мы сделали? Естественно, но вы сделали для меня в голове, естественно, генерация таких денег, понятно, что сделали. Кто их забирает и за что? Никогда прецедентом не было за всю историю Украины, чтобы власть полностью курировала, высасывала ниже лотер-линии деньги до сих пор и заводила еще уголовные дела против директора. Это что за... Это кто это делает? Ну смотри, я сейчас прямо так говоришь. То есть, э... Завод встанет через две недели. Крім фіксів, голова фонду держмайна не нехтував дорогими подарунками. Співкерівник злочинної організації придбав для дружини голови фонду на її день народження за понад 60 тисяч доларів США автомобіль Porsche Macan 2018 року випуску. Автомобіль був придбаний 26 травня 2020 року на ім'я довіреної особи керівника злочинної організації. А у подальшому був перереєстрований на довірену особу сім'ї голови фонду держмайна. Автомобіль був презентований дружині голови фонду в день її народження учасником злочинної організації. На цьому автомобілі вона залишила територію України після повномасштабного вторгнення РФ. Також частину коштів витратили для створення позитивного іміджу керівника злочинної організації голови фонду держмайна України. Ось, наприклад, прайс-лист за квітень 2020 року. Кошти також витрачали на особисту охорону голови фонду і власні потреби. Встановлена на сьогодні сума збитків від діяльності злочинної схеми становить понад 390 мільйонів гривень. При цьому сума неправомірної вигоди, отриманої злочинною організацією за весь час контролю над ОТОПЗ, становить понад 2 мільярди гривень. Остаточна сума збитків встановлюється, слідство триває. Схожу історію злочинна організація провернула із АТ ОГХК. Голова фонду держмайна призначив лояльне керівництво підприємством, аби воно укладало договори з підконтрольними злочинній організації компаніями про продаж ільмінітового концентрату за заниженими цінами. Потім цей товар продавався реальним покупцям за ринковими цінами. Різниця осідала у кишені учасників злочинної організації. У березні 2020 року до злочинної діяльності були залучені ще дві особи засновники інвестиційної компанії. Один з них у подальшому став офіційним радником голови фонду держмайна, а другий виконував функції так званого куратора злочинних схем та, зі слів учасників злочинної організації, був нав'язаний з високих кабінетів. Після цього, у березні 2020 року, учасник злочинної організації переслав керівнику, отримані від голови фонду держмайна ФОТО, документів про призначення лояльних до злочинної організації членів правління АТ ОГХК. 30 квітня 2020 року потрібну людину призначили спочатку на посаду члена правління ОГХК, а вже 12 травня заступника голови правління підприємства. 5 жовтня 2020 року за поданням голови фонду держмайна цю особу призначили тимчасово виконуючим обов'язків голови правління АТ ОГХК. Не стало несподіванкою і те, що куратор і призначений ТВО голови правління щонайменше з 2014 року знайомі, оскільки працювали в одній компанії. Одразу після призначення на посаду тимчасово виконуючого обов'язки голови правління АТ АТЕГОХК, а саме 13 жовтня, 9 листопада, 31 грудня та 22 січня, лояльний голова правління уклав чотири контракти на постачання продукції підприємства іноземні компанії за заниженими цінами. Цей товар потім перепродали за ринковими цінами через іншу чеську компанію, засновником якої був сам куратор. Як встановило слідство, ільменітовий концентрат продавали підприємствам РФ та на територію тимчасово окупованого Криму. Загальна сума збитків, завданих АТ ОГХК від реалізації цієї схеми становить понад 118 мільйонів гривень. Про ці та інші обставини спілкуються учасники злочинної організації. Це розслідування показало? Що Ну дуже багато речей упираються в те, що, наприклад, зробили От кого? На основании чего поломал абсолютно всю структуру СПО ГХК. Андрей, ты уходишь от тех. Давай хочешь с ним, давай с ним встречаться. Я все в вот этом Я Просто возвращаюсь к той ситуации тогда. Когда я делал все правильно. Абсолютно все для для побед. Все деньги, все, всю поддержку, я бы что сказал. Дима просил ему дать, я ему отдал. Дима, деньги, Андрей, все в каше. Дима, ну, посмотри, Дима просил. Марк Простран, миллион в Марке Простран. Причем тут Дима, я тебе говорю про ОГФК, который а, кем-то завалил. Который кем-то завалил. Да? Я уже с ним сейчас, я знаю, но... Я когда появился, я не понял. Я понял, что... Мне его навязали. Он меня... Андрей, давай, кто навязал? Ну, да, Спасибо, Дима. Он все знает. Я не тот, что, тот человек, который... А что ты мне не сказал? Смотри, Андрей, а что Человек, ты... который будет рассказывать твои какие-то... Если это правда, тобой... Андрюх, да, мы еще крепче, крепче станем по жизни. Если это не Я, я, меня, я говорю, это правда, пусть Дима скажет. И я тебе скажу на сегодняшний день. Отвечаю за эти слова, которые не знаю. Все, что год. Вот у меня был минус, да? Вот они точно сейчас что-то делают. Используйте стенку. Андрюш, смотри, вот спокойно. Ты же помнишь, что мы, мы сейчас все вырули, мы все это так. Потому что у меня, у меня фотографическая память. Но вот откуда появился Я помню это даже день. Вечером позвонил ты и сказал, что... Нужно. Тебе кто-то сказал, да. тебе кто-то сказал. Ну да, конечно, я тебе просто расскажу. Два месяца до этого говорили, все через него. Я говорю, да я сам все справляюсь. Зачем? Ты когда начал просить, ты помнишь, Диме помочь? Диме помочь. Говорит, давай помоги, поговори со всеми, чтобы его не лазить туда. Помнишь? Я тогда еще использовал Володину связь да, для того, чтобы это все сделать. И мне тогда у меня все, все и так получается, не надо еще один надзиратель. Я держал это на себе два месяца. Я никогда третьих лиц никому не скажу. Ну, ты же понимал, Андрей, что если ты мне передаешь какого-то другого человека, я который не я сверил. Я передаю. Ты хочешь, ты? А, Дмитрий, как мне не попросили. Не-не-не, Я имею в виду, смотри, по, по тому же АГФК, по другим процессам, ты мне даешь... А ты нет, понимаешь, что ты от третьих лиц даешь человека, который может мне навредить? Раз у нас такие близкие отношения доверительные, объясни мне всю цепочку. Я не, не знал, что она можно навредить. Я говорю, что он будет контролировать и помогать, чтобы не я ходил там по а он сам это все будет делать. Ну, то есть, образно меня чуть-чуть начали двигнуть от этой истории. Окей, я ж не сопротивлялся, я только одно хотел, чтобы мы хоть что-то там заработали. А минимум, минимум, это хотя бы в минусе не что-то вернуть. Вот все, що я діло. Я його пытался в лайк завісти, тому що мені до этого вже просто. Таким чином, внаслідок двох епізодів діяльності злочинної організації державі заподіяно понад 500 мільйонів гривень збитків.